Привет, ребят, сегодня я вам показываю, как разжечь легко костер и какие способы лучше, что облегчит вам разжечь костер. Короче, берем такие вот сухие палки, а потом, когда у вас, вот, когда у вас угли, вот есть, но их тут мало очень. Вот, вы просто закидываете дрова вот так вот. Если вам не к сроку, просто не дуйте. Если вам не к сроку, иди сюда, иди сюда. Да, пройди. Вот, там немножко дыма начинается. Начинается дым немножко. Сюда пройди. Вот. И сейчас там разожгется, должно разжечься. Ну, если не получится, тогда можно подуть. Но этого мы делать не будем. Мы просто запихаем очень много палок. Так. Костя, помогай мне собирать палки сухие. Обязательно надевайтесь в экипировке, потому что если вы идете в лес, надо в экипировке одеваться. Ну, во всем, короче, только надо кофта, штаны, кроссовки. Все. Ни в коем случае не берите, ни в коем случае не идите в лес в шортах и футболке, в мантии. Потому что можно пораниться, вот ветки всякие, вот можно идти пораниться там. Тем более еще комар, я с ним... Вот, видите, иди сюда. Уже дымиться начинает, мы даже не дули еще. И оно уже дымится сильно. Просто закидываем туда палки. Да, вот такой. Какие-то показывай нас. Нас показывай. Все сильнее дыма. Если много дыма получается, это означает, там как бы возгораться начинает. И то есть оно не может прогореть. И потом через минут 5 оно разгорается само. Вот. В общем, такой обзор. Очень легко разжечь. Следующее видео будет, как разжечь с помощью бумаги. Вот, обычная бумага. И еще следующее видео, это уже третье, то есть будет, это как разжечь костер очень легко без бумаги. Вот, дымится сильно. Пока что ничего не будем поглаживать. Пусть дымится. Все сильнее начинается возгораться. Ну, не возгораться, а дымиться. Это означает, сейчас оно быстро разгорится. Кирпичи ужасно какие горячие. Глядите, они почерневшие все. И очень горячие, то есть. Вот, ну. Потом покажем, как оно разгорится. И вот оно начало гореть, короче, вот так вот. Все начало само разгораться. Так, Никита, показывай, как разгорается. Вот, а я в это время пока что буду подлаживать дрова. Так, сейчас. Костян, иди сюда, снимай нас. Снимай. Костер. Костян, иди сюда. Короче, ломай сухие палки. Вот типа такие. Вот. Ломай, короче, сухие. Дайте туда и сюда. Ребят, если честно, я уже палю костры 2 года. Я вам даже покажу, как разжечь без бумаги костер. Сломать надо же, говорю. Тихо, его точно снимаешь. Все надо в быстром темпе делать, потому что не ломай. Потому что очень быстро прогорает дрова. Очень быстро прогорает. Не ложи, ну говоришь, не ложить. Положи ее, положи. Ее не надо ложить еще. Снимай, что ты снимаешь вообще? Специально что? Вот.
Поломали мы уже практически количество дров. Но нам все надо больше и больше. Так. Да, не сломаться. Вот это очень-очень хорошо будет ломаться. Костя, ты не сломаешь, ты не сломаешь. Нет. Это вот. Отойдите лучше. Все. И последний такой давайте. Так, вот это тоже сойдет. Но она мокровата, не сломана. Она высохнет. И последний дрова. Вот это. Вот это вот ломаем. Все. Снимаю, как еще сложить буду. Вот, все, начинаем, короче, кидать. Положить надо. Вот. Ну, с этой стороны, чтобы видно было, как я подлаживаю и как они горят. С этой. Вот, видите. Просто да, просто заталкиваем, запихиваем. Вот такой вот. Не бойтесь, что костер потухнет. Если тут такая жарища и такая температура, ничего никогда в жизни не потухнет. Так вот просто налаживаем. Дым пошел. Дым очень сильно пошел. Так. Вот с этой стороны наложили, теперь вот с этой нам. С этой нам приходится вот как ложить. Вот так вот кверху палки. Ну, ничего страшного. Что так ложится. Тут все равно когда-то огонь до сюда доберется, и они тоже загорятся. Так что в запасе там как бы есть еще. Взломать надо. Вот так вот затолкаемся. Все. Ну, чтобы тут разгорелось, нам все, что надо, это такая вот кора. Сейчас немножко сберу отсюда. Так. Все, наверное, даже нет. Еще немножко сфоткать. Так, ну все. Да, все. О, и теперь вот такой просто. Сначала вот это поджигаем. Практически подожглась. О. Так, снимай меня. Сейчас зажгется. Вот, в принципе, пусть горит. Теперь все это дело мы заталкиваем вот сюда вот. Так. Сейчас. Еще одна вот она. Теперь вот так вот сверху начинаем накладывать, чтобы тут тоже был жар. Вот показываем на костер. Так. Это тоже поджигаем. Идем вот так вот. И это. Все, вот так вот из коры вот так вот можно легко и просто разжечь костер. Все, что это надо, просто одна кора и все. Больше ничего. Это тоже затолкнем туда. Сейчас подкинем, надо поджечь сначала. Вот. И потом все больше коры. Ложим. Вот, все. Вот так вот и разжигается костер. Легко. Всегда, если вы хотите хорошо научиться, очень прямо хорошо
разжигать костры, всегда смотрите видео. Особенно мои. Потому что я очень хорошо учу, как разжигать костры, как их делать, как чтобы они лучше горели, как чтобы температура больше было, и как все обкладывать кирпичами там. Ну, можно, в принципе, по-разному. Вот, все, загорелось все. Это, кстати, не снизу загорелось, а это все поджахло. Чтобы еще получше разгорелось оно, надо вот такие вот мелкие-мелкие ложить. Зеленый травой это я вот сюда вот затолкать. Вот эти шпрутики. Все. Вот сейчас они тоже, да, вот так вот еще. Все, больше хватит. Хватит. Все, они тоже разгораются. Тут повышается температура. И все загорается, короче. И вообще красивый огонь. Вот. Ну, вот так вот. Лес очень хороший, место очень хорошее. Такая вот, знаете. Вообще супер просто, класс. Вот. Легко разожгли тоже тут дрова. Вот они. Сгорит телефон сейчас. Ну, на этом, я думаю, все. Я вам рассказал, как разжечь костер. Как легче вообще его сжечь тоже. Ну, на этом все. С вами на канале был Геймер. Ставим лайки, подписываемся на канал и пишем хорошие комментарии. Всем пока.